запись пошла. Что у нас сегодня? 28 марта. Выход на природу. И не только на природу. Хватает жары. Ага. Wi-Fi, что ли? Да. Нет, сюда, в камеру. Я просто проверяю, как она видится, это все. Я же с себя не могу посмотреть. Да, погодка ветреная, но все-таки уже весна. Так, дисконнект сейчас делаю пока. Так, все. Может, что-то она хочет покушать. Так, сосиски? Если хотите, давайте еще чая. Ну, я предлагаю, наверное... Да можно уже, конечно. Они что полуготовы, Сануш. Так, чаек. Очень вкусный мы сейчас разопьем. Я, правда, ничего не брал, там кетчуп. Но это все ерунда, в принципе. А вы хоть взяли какие-нибудь штуки? Стульчик тебе, может здесь еще кресло? Ну давай. Мы же на природе. Не, ну если вы хотите, давайте, да. Мы сейчас... Мам, дай мне кресло, чтобы сидеть. Мне вот так неудобно Смотри, сидеть. какая штука классная. Аккуратно только, чтобы это в горло это сюда. Нет. Ну да. Куда ты засовываешь? Вот так, смотри, как шашлычок надо есть. Да, сбоку. М? Неплохо. Особенно на природе, да? Хлебушек будьте. Будешь хлеб? Я просто такой вот в тостере. Не люблю, когда он мягкий. Будешь? Не нравится, когда он хрустит. Не надо. Сейчас мы вместе сюда пойдем. Я просто здесь вот так вот. Вот сколько здесь подснежников. И это вот сегодня у нас 28 число. Сейчас покажу. Так, неудобно, камера на голове. Так, сейчас. Где там она есть? Вот так вот. 28 марта. Так, мы решили выехать на природу, покушать сосисок и покопаться в земле с металлоискателем. Начало. Все, поехала съемочка. Так, 28 марта. Первый выход на природу. Она не горячая там, кстати, аккуратнее. Нормально. Так, сейчас мы это все сделаем. А ты... Так. Так, сюда сейчас. Пап, ну доктор забыл, как у меня пазл? А, ну да, точно. Но у меня другой свой. А кто это?
Хоть бы знал, что здесь волки, да? Что это? Что это? Это такой приборчик для поиска метеоритов и прочего железа. Это где волки? Ну там, где волки водятся, да, в лесу можно, где угодно. Красная. Так, Мам, какой нет? сейчас. Ты Так. его подарили или тебе его Не, я купили? сам купил себе. Ясно. Если бы были такие подарочки, я бы не отказался. Ты под левую, да? Да мне без разницы, я просто сейчас думаю, надо все-таки рюкзак набрать. Ну давай. Потому что это самое. Там лопаты, аккумуляторы запасные и так далее. Это, в принципе, будет легко. Так, сейчас мы выключим радио. Точнее, не радио, а плеер. Я вот там, кстати, окопчик видел. Сейчас пойдем, да-да-да. Сейчас я выключу свой мафон. Так, стоп. Все. Все, выключились. Это ветер в деревья, когда нас не было. Сломал деревья ветер, да? Вот охотились, тут Ветер могуч. в воду. Он гоняет стаи туч. Так, ладно. Так, или со мной рядом, или с мамой. Сколько подснежников? Это посмотри, да, вообще? Подснежников сколько? Так, подснежников очень много. Так, свою Асю 350-ю сейчас включил. Пока выключу. Так, вот здесь вот, похоже, окоп. Ой. Ну вот вроде бы вот окоп, я думаю. Потому что если бы вода текла бы, она бы его жёлоб такой бы не оставляла. А вот здесь неплохое место бы сидеть так с пулемета. Как раз такой просмотр отличный. Да, это окоп. Сейчас мы посмотрим, что здесь будет у нас. Пока поставлю здесь на все про все. Так, все, тихо, отойди. Вот я уже здесь вижу, что-то здесь есть. Давай лопатку я сейчас возьму, давай сейчас я быстренько. Ой, аккуратненько. Сейчас. Да потом, когда она грязная будет. Потом сейчас. Где? Раз. Волки, волки сейчас, если придут, мы им дадим. Так, сейчас знаешь что, подожди еще. Сюда зацеплю карабинчиком. Сюда, чтобы, если что, быстренько взять можно было. Так. Ну что, будем смотреть. Это у нас какой-то такой обычный металл. Земля мягкая, вообще отлично. Отлично. О. Хоть червей накопаем, если что. 4 дюйма вообще здесь на поверхности.
корни. Земля, конечно, такая влажная. Тоже свои помехи будет давать. Конечно, я с наушников это все делаю, потому что здесь по лесу так ходить палево. Земля мягкая такая, тем более влажная. Да сейчас, знаешь что? Здесь надо ковырнуть поглубже, вытащить туда, где нету помех. Ну вот здесь сюда вот, если можно. Давай, буду носить. Теперь ты уже все. Сюда вот кидай землю. Вот сюда вот. И будем смотреть. Пусто, пусто, пусто здесь. А ну дай-ка еще пройдусь. Тишина. Даже здесь это. Так, конечно, трава тоже. Вот она. Ну так это хрень, смотри. Металл, видишь. Это может быть либо осколок, скорее всего, видишь, так вырванный на телефон. Это осколок. Все, выкидываю. Все, тишина, видишь, вообще. Тишина. Тишина, тишина. Ну ладно, пойдем дальше. Не. Конечно, эти все окопы уже давно. Раз по 10 прошли минимум. Марина мне звонит на телефон. Так, сейчас, стоп. Я копаюсь. Что, говори. Сейчас еще раз перезвоню. Кстати, это может быть помехи от телефона были. Звонил как раз. Это глубоко здесь. Если есть где-то сантиметров 10. Ну вот здесь, ты понял, да? Сейчас давай. Если можно, отсюда вот. Вот сюда вот кидай. Отсюда вот. А ну сейчас. Здесь в основном металл такой, черный. Ну ты понял, да? Сейчас как раз перезвоню. Так. Хочешь, давай еще тебе там границу намечу. Я не замерз, да, мне сейчас как бы занято, поэтому лучше не отвлекать меня, ладно? Все нормально, я тебе позвоню сам. Все, договорились, пока. Пока нет. Ближе к этому кустику. Угу. Так, где что у меня ковырялочка. Ну, в том лесу, я тебе говорю, я сам был в шоке. Сколько там накопали. Просто каждый год же оно со временем все это вымывает. Сейчас. Сейчас, давай там, подожди. Это может быть, грубо говоря, пробка. Ну, хотя это такой. Это может быть осколок все-таки. Здесь тишина у нас. А ну, свой ботинок, это ж может там. Вообще пишет. Вот листва, конечно, это приподнимает всю эту хрень. Потом это все
показывает какого-то сантиметров 20. На самом деле здесь в листье это все хранится. Так. Это явно... Я помню, тогда в деревне копался. Там столько проволоки алюминиевой, столько этих пищалось. Так, ну, в принципе, если знаешь, что ходить по гильзам, например, это же уже цветной металл. Там можно выставить сейчас вот типа такого. Это уже будет монетный поиск. То есть, ну, явно не железка уже будет. То есть, если он будет пищать пим-пим-пим-пим, он, допустим, кольцо, допустим, взять такое. А ну сейчас. Хотя, опять же, какой-нибудь ствол автомата, это уже железка. Если она большая, она уже будет где-то с полметра светить себя. Давай сейчас не будем зацикливаться на одном, спустимся туда. Ну просто смотри, вот я был бы солдатом, да, залег и давай вот, поднимайся, я тебя буду косить. И здесь еще хорошее прикрытие возле деревьев. Чем мне этот? Подвозите мне патроны, я буду хренячить. А? Дерево упало. Жесть. Так, ну ладно. Пойдем дальше. Аккуратнее, пускай там ходит уже. Сейчас по металлу пущу. Палец нашли. Тишина. Сейчас посмотрю, что там камера показывает. Упало дерево? Просто дерево упало, так. А? Ага. Деревья упали. Ну да, деревья уже старенькие здесь. Поэтому любой порыв ветра может превратить их в переломанную щепку. Хочешь здесь? Так, подойди. Иди к маме, где мама? Аккуратно иди к маме. Ну, вот здесь, вот, да. Сейчас, подожди, знаешь куда? Вот сюда накапывай. Сейчас, ой, еще. Сейчас можно. Подожди. Ну да, есть. Вот здесь вот. Вот сюда вот. Чуф-бу. Ту-ду. Давно механизм ждал, когда же его приводит в действие. Корни. Так, а вон-ка кубышечка, не? Мне это показалось. Сейчас. Да что ж ты так? Показывает сантиметров 15. Ну, тогда еще надо было сюда сколько 15.
еще раз. Ну такая сильно хорошая, это сигнальчик. А ну что такое? Что здесь может быть? А ну сейчас подожди. Да что ж такое? Неужели из-за того, что мокрая такая земля, оно все это так наводки делает? У меня есть ручной, конечно, там не пинпоинтер такой, но есть ручной. Но он только на такой металл, не цветной реагирует. Давай копнем. Сейчас. Земля все равно хорошая, все-таки в плане. Пока, ну, сантиметров, ну, считаешь вот так вот. Попробуй, копни, да, посмотри. Сюда, корни. Тишина. А ну подожди, что это? Это кружочек был. Да пробки здесь в этом месте пробки не оставлял бы. Это может быть либо пуля, либо еще что-то такое. Там же свинец. А ну сейчас. Да что ты вообще не показываешь? Газопровод, блядь, копает. Вот на поверхности, вот она. Где-то здесь лежит хрень. А ну. Вот она. Осколок опять. Видел? Даже не осколок. Ну какая-то хрень какая-то непонятная. Может быть поджавевший наплыв вот идет. Да нет, осколок скорее всего. Не, еще серьезный такой. Еще, ему еще гнить и гнить. Да. Ну вот. Ну видишь, такое. Было бы. Все. А ну-ка. Тишина. Тишина. Набегала. Да, все. Здесь мы были, здесь неинтересно. Осколки. Да очень много. Прилетает. Бубух. Где-то там бубухнуло, сюда долетело. И в землю так шрапнелью пострекало. Все-таки лучше, конечно, искать эти реальные окопы. Просто здесь, ну, здесь только умирали, там стреляли. Ну, в падине, кто будет здесь в падине сидеть, стоять? Это либо здесь так вот падали и все. А? Что? Где-то здесь? Ну, сейчас у меня все металлы. Тишина. Ну, хорошо, говорю, земля такая относительно еще нормальная. Как в одном этом смотрел тоже, солдат отбивался от немцев и предсмертную записку в гильзу скрутил и положил. И прикинь, нашли вот. А куда бы я положил бы? Куда-нибудь туда, куда уже, ну, дупло разных деревьев там. Кстати, это то же самое. Это вот дупло явно люди здесь расковыривали их.
Вот как надо, чтобы оно звенело. Сейчас скажу тебе. Звук. Бим-бим-бим. Колокольчик. Ну, ты видишь, на это. Сантиметров 15-20, да. Сантиметров 15-20. Покажи. Не, я это кольцо нашел свое. Я специально его Твое. продемонстрировал, как оно будет вести себя прибор. А, когда ты будешь потерял кольцо? Что? Ты когда ты здесь будешь и потерял свое кольцо? Да, чтобы я не потерял свое кольцо, я тоже беру с собой этот прибор. Одеваю кольцо, обязательно беру прибор. Вдруг потеряю. Отойди оттуда. Ну, вот чисто металл. И где-то, ну, сантиметров тоже 20 вот здесь вот. Ну, давай. Вот так вот. Вот так вот ковырни. Так, прыгай отсюда на. Здесь аккуратнее, да, ну мало ли что там. То будем. Не, вот, да, ты очищаешь, да. Давай сейчас листву чуть-чуть просканирую. Да нет. О, видишь, даже бим-бим-бим. Ну, где ты делся? Ну, посередине этого креста. Тоже корни, да? А ты их так вот по кругу. А ну, что там у нас есть? Давай. Странно. Где ты делся? А, да, не, на самом деле люди так зарабатывают тоже. Ну, в принципе, погрузить можно спокойно в воду, там до полуметра. Там цепочки теряют, кольца по пьяни, там, по не пьяни. Да что ж такое. Что, все? Привет. На лопате прилипла золотая монета, да? Да ё-моё. Что такое? Что за глюк? Ну ладно. Нельзя, клик вами. Ладно. Ну странно вообще, а? Ты же была. Ты же здесь была. Ну ладно, не будем зацикливаться. Буреломы. Вот вообще на поверхности лежит что-то здесь. Вот она. Какой-то тракторист что-то выкинул. Да, все что угодно может быть. Что... Наверх. Это полоса. Сантиметров 15. И вот тоже, ух ты.
А телефон, чтобы больше никто не выходили. И как бы и металл смешан, типа показывает. Ну вот по диаметру катушки получается. Ну давай, еще так вот. Так, и здесь что-то интересное было. Было. Давай прямо, да, раз. Сейчас посмотрим, что здесь у нас. Вот еще там, наверное. На поверхности. Вот где-то здесь. Так. Ну, короче, еще надо скопнуть. И здесь тоже, ё-моё, да что ж вы так столько помех. Смотри, какашки чьи-то, да, походу? Да. Вот они, или что-то. Прямо в цветочке, да? Вот где-то там еще, да. Дайте сейчас попробую. Так, что? Вонь. Да нет, какая-то хрень. Какая-то хрень. Что-то там где-то может лежать. Да. Сейчас. Ага. Ну, вот буквально уже на поверхность, потому что там глубина ямы учитывается. Ну что там? Хоть что-нибудь. Гильзу бы. А ну. Собака. Бывает же такое. Это просто из-за земли бывает, что, то, что влажно. Влажно там с разными соленьями. Что там у нас? Это либо глюк какой-то, либо... Нет, здесь земля пустая. Ничего, Да, всё, аккумулятор да. идет, там что-то есть, Да, аккумулятор. еще есть. Есть. Две полоски. Все отлично. Ну ладно. Вот просто будет темно, потом уже будет хреново видно, поэтому смысла не будет. Так. Быстренько сейчас пробежимся и пойдем уже назад.